В февраль месяц 2013 года, когда на аппаратке Низкого головы были подняты три человека. Волонтерец Виктор Мифодьевич, Дяденко Ирина Олеговна и начальник управления Свиты было сказано, что на вас лежит ответственность по созданию книги «Афганистан. 25 лет. Город Сулу». Вот, собственно говоря, с этого момента и началась история этой книги. Хотя она началась гораздо раньше. Она началась с того момента, когда в Сумской области была создана книга ⁇ Окконец-то дорогами войны ⁇ Память и судьба. А, -память, и судьба. А -память, и судьба. Да. Память и судьба. Да, о и судьба. войны. 20 лет. Вот, наверное, все-таки эта книга была про родительницы сегодняшней книги по городу Сумы. Тем более это прослеживается и в авторском коллективе, который создавал эту книгу по афганцам Сумской области, и который создал эту книгу. Я сейчас с удовольствием вам представлю ну, вот такой женский состав этого авторского коллектива. Это директор издательства «Элада» и главный его редактор Инна Щербина, и ее заместительница э, Тать, э, Петренко Светлана. Вот эти, собственно говоря, девчонки на своих плечах вынесли вот создание этой книги. Ну и огромное спасибо Сумскому городскому совету, который давал возможность по материалам, ну, и, наверное, нашел возможность ее профинансировать, но большое не спасибо казначейству, которое не пропустило до сих пор деньги, поэтому сегодня, к сожалению, мы имеем возможность представлять только сигнальные экземпляры этой книги. Ну и, конечно же, авторский коллектив — это все вы, сидящие в зале. Это все те, кто на этих фотографиях. Потому что историю той войны, Писали вот эти ребята. Писали вы. Я очень рада, что в нашем городе мы сумели поднять этот проект благодаря мэрии, благодаря вам. Ну, естественно, и наше участие в этом, конечно же, было. Я хочу выразить благодарность людям, которые откликнулись на этот проект. Это вам. Вот военно интернационалисты все, кто был на войне, которые не сказали, что вот мы не будем, и поняли, что кроме них больше некому, то есть которые откликнулись, которые, они остались равнодушными, вы приходили к нам в издательство, вы с нами работали, вы вспоминали, вы сами знаете, как вам тяжело было вспоминать, но тем не менее вы сделали эту работу, с каждого воспоминания получился рассказ, кто-то работал два дня, кто-то работал полмесяца в издательстве. Огромное вам спасибо, что с вот ваших рассказов получилась книга. Я бы хотела выразить благодарность Марии за то, что они начали этот проект, дали нам возможность его сделать и активно в нем участвовали. Потому что в нынешней тяжелой экономической ситуации проекты делаются очень тяжело, долго и практически невозможно. Но у нас было от, от городского совета очень толерантное отношение. Нам никто не привел какого-то человека и не сказал, вот это нужный человек, поставьте его воспоминания в книгу, вот так депутат или еще кто-либо. Мы могли абсолютно честным способом отобрать людей, которые действительно участвовали в боевых действиях. Мы это делали, как создавалась книга. Мы это делали путем анкет. Около 500 анкет было по городу Сумы. Раздано и информация это была открыта, и кто бы хотел рассказать о войне, ну, те имели эту возможность. Мы не привязывались ни к одной организации, которая работала в городе. Ни к Саваф, ни к Камфан Инва. Эта книга просто о людях. Нашли в это тяжелое время, нашли возможность профинансировать, пусть сейчас это частично, но все равно профинансировать этот проект именно городской книги. И э, она должна находиться в каждой библиотеке, в каждой, возможно, школе, э, чтобы э, те же наши и афганцы, и те же дети э, афганцев, э, внуки могли видеть и читать э, и знать правду о Афганистане. Книга максимально отражает э, правдивые события. То есть здесь нет ни мишуры никакой, здесь нет никаких-то пафосных выступлений. От себя тины. я вам даю честное слово. Я ну, со своей стороны я люблю только правду. Я всех поздравляю с таким выходом такой книги. Ну и э, с благодарностью, благодарственные слова выражаю тем, кто нашел в себе мужество опять окунуться в эту войну, опять окунуться в эти события, опять через себя все это пронести и написать или э, дать интервью журналистам, которые с вами работают. И, поверьте мне, я когда читал, я сам, то две ночи не сплю, то три ночи не сплю. Это очень тяжело. Я очень благодарна все-таки, что эту книгу выпустили, что всех вспомнили. Нужно помнить эту войну, не только нам прошедших ее, І багрядучим поколінням. Ми, як Сумська міська рада, закупили тираж, відповідно, достатній для того, щоб не тільки подарувати вам, а і цей тираж буде, звичайно, направлений для наших шкіл, де він буде використовуватись в музеях шкільних і в бібліотеках, і направлений до нашої системи централізованої бібліотечної системи, де він буде знаходитись також в достатній кількості в наших бібліотеках. Тому що. Я розумію, діючи сьогодні афганці, які з нами, ви ходите на зустріч, ви е, розказуєте про свої, своє життя, про те, що з вами було. Але ось ці книги дадуть можливість не тільки сьогодні, а й завтра, і післязавтра тим поколінням сьогоднішнім, молодим, які підростуть і прийдешнім, вивчити дійсно ось цю історію. І, е, Пізнати дійсні факти тієї війни. Е, я знаю, що книги можна писати історикам, можна писати філософам, можна писати просто письменникам. Але чомусь, мені здається, коли це стосується історії, то головне в книзі не те, що хтось щось придумав або його думка, а ті факти, які викладені безпосередніми свідками тих подій. Дарин Михайлович постарается потом подписать. Да. да. Всего, доброго. Всего доброго. Да. Спасибо. Да. Да. Спасибо. Да. Спасибо. Спасибо. Ну конечно. Конечно. Да, ну как без, без областной организации. Вот городские, городские, областные, а областная обязательно только. Спасибо. За... Да, все. Спасибо. Я слышал ваше выступление. Спасибо. спасибо. Спасибо за все, за ваш труд.